Давиде, а в е, таку ще тему з вами хотів обговорити щодо спільних оборонних підприємств та виробництв. Та, до речі, теж в сенсі морально-психологічної підтримки навіть українського населення. Я сьогодні від до речі, теж ізраїльського е, оглядача, який в Україні надзвичайно активний, Іга Левін, Лєвін. Він, от, наприклад, написав, що м, новина, яка сьогодні з'явилася, про те, що вже запрацював і. Ін... Продовж цього року почнуть випускатися БМП Лінкс спільного виробництва України та Німеччини українських українського оборонного підприємства та корпорації Райнметаль Що саме в Україні будуть вироблятися ці БМП? Вони, до речі, дуже красиво виглядають. Вони такі ну справді виглядають надзвичайно функціональними. Ось БМП Лінкс. от і Галлі він пише, що. Сам факт таких спільних підприємств це є ознака того, що захід не просто в нас вірить, а захід вкладається дуже серйозно в Україну, і це є ознака ну, перспектива, скажімо так, для українського населення. Чи вбачаєте ви у цій ситуації такі ж самі ознаки, що саме наявність спільних оборонних підприємств є для нас дуже хорошою, навіть морально-психологічною перевагою? Во-первых, с морально-психологической точки зрения, конечно же, это очень важно. Это не просто приятно, это некая практическая, очевидная поддержка. Я бы сказал так, что когда коммерческая структура вкладывается, хоть в какие-то деньги вкладывает, это говорит, что это не только благотворительность и просто помощь, а это э, то самое, что вы отметили, это определенная вера в будущее, в том числе в будущее даже коммерческие доходы. Впрочем, коммерческие доходы здесь понятие несколько относительное, потому что если это, скажем, оплачивается из бюджета правительства Германии, то почему бы и нет, если правительство Германии гарантирует. Но тем не менее это очень важно. Но для меня, скажем, кроме моральной составляющей, которую я не, не недооцениваю, я придаю особое значение практической составляющей. Э, любое, любые функции по ремонту западной техники, дополнительные функции, которые осваиваются уже, собственно, в Украине, очень важны для обороноспособности Украины, причем здесь и сейчас на фронте. Все, что не надо тянуть куда-то в тыл, вести в Германию, в Польшу туда на ремонт, а все, что можно, собственно, в Украине отремонтировать. Причем я имею в виду глубокий ремонт, либо поврежденных, либо просто вышедших из строя систем. Это, кстати, не обязательно будущее БМП Линкс, а что-нибудь другое от rain Металл или даже от какого-нибудь другого производителя. Это очень важно. Это напрямую влияет на обороноспособность, потому что западная техника, причем техника, как правило, хрупкая, техника продвинутая, Одна из проблем ⁇ это ее поддержка, ее в технически исправном состоянии. Не потому, что украинцы не умеют или не умеют, а потому что в Украине не могли быть созданы изначально, по изначально инфраструктуры, которые занимаются ее глубоким ремонтом. И вот когда приходится по каждому поводу таскать машину за границу, это очень долго, и это приводит к тому, что в строю находится достаточно мало машин гораздо меньше, чем хотелось бы. Поэтому создание таких мощностей, появление специалистов, которые умеют работать с западной техникой на более глубоком уровне, это важнейший процесс. Этот процесс будет продолжаться долго, и его, чтобы он стал эффективным и объемным и масштабным, это займет время по понятным причинам. Но если не начинать, то и нельзя добиться результата. По поводу, собственно, производства, я как раз это меня меньше, меньше впечатляет. Хотя, казалось бы, это должно быть чем-то особенно важным. Речь идет, скорее всего, все же об отверточном производстве, так называемом. Полный цикл с серьезным производством разного рода деталей мне видится невозможным на данном этапе. То есть я имею в виду сугубо перенос основных производственных моментов в Украину, в том числе, кстати говоря, из-за опасений российских ударов. Я так понимаю, что будут из узлов более-менее готовых какие-то вещи собираться. Меня это, кстати, приятно удивило, когда сказано, что чуть ли не в течение года появится первая машина, которая собрана уже, собственно, в Украине, это несколько превзошло по оптимистичной прогнозы. Но я бы в первую очередь обращал внимание на начало этого процесса, что создаются такого рода предприятия, что появляются возможности ремонта и производства, которых не было раньше. Со временем эти возможности будут наращиваться. Если уже открыли, то тем более продолжат наращиваться. Но ну, а в будущем это очень даст серьезные возможности украинскому ВПК, вот такие вот совместные производства. И, конечно же, важнейший аспект всего этого – это защищенность подобных объектов. Я нисколько не сомневаюсь, что они должны стать приоритетными для россиян, и они являются таковыми для российских вооруженных сил в качестве целей. И вот здесь важна и пассивная их защита, пассивная, если надо, под землей в горах, пускай это будет, но чтобы не достали, я утрирую немного. И, конечно же, прикрытие их с точки зрения военно-воздушных сил, воздушных сил Украины, для того, чтобы западные партнеры открывали подобные, способствовали, вкладывались в подобного рода предприятия, они должны быть в относительной безопасности, чтобы, и даже не в относительной, а в максимальной безопасности, чтобы денежки, что называется, не ушли в песок. И главное даже не денежки, а серьезные усилия технологического и производственного характера. Ну що ж, справді для мене це теж дуже дуже приємна новина, тому що я знаєте, я собі сам став запитання: а що ж так, багато анонсів відбувається багато корпорацій, будь-сім, то хочуть в Україні працювати. І Bayer Systems, і Rheinmetall, і не лише вони, але й Бакар і всі щось хочуть відкривати. Але якось до цього питання не доходить. Те, що зараз вже було оголошено, те, що зараз було сказано сьогодні, для мене це надзвичайно видатна і важлива новина. І це теж таке підтримує. Ну принаймні особисто мій морально-психологічний дух в тому, що. коли вірять корпорации, а зараз світ такий що він може не стільки національний а транскорпорационный, то це дуже це дуже хороша ознака насправді що коли вірять корпорации.